Запорожская таможня планирует в этом году побить рекорд перечислений в бюджет страны. Об этом и о вкладе местной службы в общегосударственное дело нашей съемочной группе рассказал начальник структуры. Внешнеэкономическая деятельность предприятий региона позволила Запорожской таможне пополнить бюджет на 2,6 миллиарда гривен. Это на 52% больше аналогичного показателя прошлого года. Пока не рекорд, но по году рассчитывают перекрыть в самую высокую отметку. В 2008 перечислили в казну почти 4 миллиарда. Главную ставку делают на текущий месяц. Плановые показатели, доведенные до работы Запорожской таможни на сентябрь месяц, составляют более 498 миллионов гривен ⁇ это действительно рекордная цифра за все время существования запорожской таможни. Мы надеемся, что к концу сентября месяца, октября месяца, эта цифра будет выполнена. Чтобы ни одна копейка не прошла мимо казны, в местах прибытия транспорта, на складах временного хранения и лицензионных поставили камеры слежения. Теперь такую картинку видят в мониторинговом центре в Киеве. И начальник каждой таможни в свою в кабинете. Вот разгружает автомобиль на складе временного хранения. А это уже внутри помещения. Не очень светло, поэтому камеры работают в режиме ночной съемки. Отображение информации ведется в режиме реального времени. Вот о чем соответствует дата и реальное время на каждом кадре. Каждый кадр можно увеличить. В первую очередь данное мероприятие значит, направлено на то, чтобы пресечь всевозможные схемы коррупционного воздействия государственных служащих на субъекты внешнеэкономической деятельности, на лиц, которые проводят, происходят, проводят перемещение через таможенную границу Украины. До конца года такие камеры должны поставить на всех пунктах пропуска. В Запорожской области пока работают на четырех складах. Общедоступные данные о таможне, контакты, нормативную документацию можно подчеркнуть на сайте. Он уже заработал. На веб-страничке установлена система обратной связи. Можно сделать запрос или задать вопрос по нормам законодательства. Все в целях открытости, говорят на таможне. В погоне за показателями открытостью не забывают запорожские таможенники о борьбе с контрабандой. Последний случай был зафиксирован при проверке документов на вакцины и лекарства для животных. Груз пришел из Нидерландов. Выяснилось, что отсутствует соглашение о сотрудничестве между фирмами. Контракт оказался недействительным, а импортируемые в течение двух лет препараты контрабандой. Буквально вчера запорожская митница порушила криминальную справу по факту контрабанды на на территории Украины ветеринарных препаратов на сумму понад 10 миллионов гривень.